В данный момент на скотте живет 6 человек с Донецка, все остальные другие городов. Кто-то учится, кто-то работает, кто-то занимается в каких-то инициативах, которые здесь проходят. Здесь происходят дискуссии, мастер-классы, лекции, собрание коллектива по поводу разных решений вопросов. У нас каждое заседание проходит на разные интересные тематики, социальные, антифашистские, анархические, экологические, просто какие-то. Здесь кушают ребята, готовят еду, обслуживают мероприятия, которые здесь проходят, готовят веганскую еду. Здесь веганская еда. На презентации библиотеки был Сергей Жадан. Вот, и, ну, проходят мероприятия, собственно, читальный зал тоже функционирует. Ну вот комната, которая здесь делается, собственно, ремонт сейчас. Комната будет жилая, тоже здесь будут жить ребята, переселенцы. Та комната планируется под спортзал. Вот. Другие комнаты тоже уже у них назначение э, как бы уже определено. Вот разное. Какие-то жилые будут, какие-то для других инициатив. Вот. Все потихонечку строится, своими силами практически нам помогают только наши друзья, единомышленники по Украине, России, Европе, вот, деньгами, там, э, поддержкой какой-то, вот, то есть, государство нам никто не очень ничего помогает, то есть, все делаем своими силами. Вот это вот место, э, как пристройка, она была в аварийном состоянии, получается, что как бы она непосредственно связана с жилой частью, она обвисала, как пизанская башня, э, ее полностью разрушили и обратно застроили типа, в нормальном варианте, вот. Ну, так, собственно то, что вы все видите, это сделано самими ребятами, то есть ну, без получения каких-то там рабочих. Тогда. Это наш все. простой душ, <связывается> вот. вот. мы его сделали сами, все украсили сами, у нас вот даже сушилка есть, вот. Умывальник обычную канализацию мы тоже сами сделали, она была сломанная. Воды у нас нет, мы набираем, как я говорю, пожарник. Воду очень трудно провести. Вот. Ну, так вот, собственно, все здесь живут. Вот, чистые, опрятные. Разумею. здесь мы проводим концерты, зимой проводим фимаркеты, вот, здесь было театральное представление, ну, и так по мелочи, мы что-то проводим, когда есть. Собственно, мы всегда рады каким-то инициативам от людей вне сквота. Если кто-то хочет что-то здесь организовать, так сказать, близкое нам или вообще просто что-то интересное, мы рады помочь, соучаствовать. За год изменилось очень много. Мы очень много ремонтировали, очень много делали. У нас появилось много друзей, которые приходят к нам на наши мероприятия. У нас много идей, у нас много всяких креативов. Вот. Мы сделали библиотеку, мы сделали столовую. Мы постепенно наводим порядок в другом корпусе. Вот для того, чтобы новые ребята с Донецка и зоны АТО могли поселиться. На данный момент проживает около 10 человек. У нас, я забыл сказать, есть комната с вещами, переселенцы из зоны АТО постоянно приходят, берут вещи, вещи приносят другие люди неравнодушные, вот, а эта комната постоянно действует, любой человек, которому нужна какая-то вещь, для ребенка, для себя, там бабушки, дедушки, мужчины, женщины, дети приходят и могут для себя что-то выбрать, у нас проходят фримаркеты, также люди с зоны АТО приходят на них, выбирают для себя необходимое что-то. Ну иногда нас совершают нападения разные люди. Вот в основном, как бы, я так понимаю, это нацисты, вот националисты такие радикальные, вот собственно, потому что так сказать, многие люди на скоте придерживаются либертарных взглядов, антифашистских, анархических. Вот, как бы мы понимаем, что мы становимся для них мишенью. Вот, так было до войны, до Майдана, так, собственно, и есть сейчас, ничего не изменилось. Хотя мы тоже стояли на Майдане, у нас был свой либертарный аналитический десяток, и мы тоже выгребали вместе со всеми от российских сил. Вот. Хотя мы не были там, за украинских националистов, у нас была своя позиция вот, за мир, вот, чтобы все было хорошо. Вот. Но тем не менее, в данный момент некоторые группы нацистов, националистов из города могут вполне напасть, иногда это делают.